Всем привет! В этом видео расскажу вам о двух крутых новинках, которые вышли в издательстве Виват совсем недавно. Во-первых, это графический роман Джейн Лиса и я от авторов Изабель Арсена и Фанни Брид. И также подробнее покажу вам вот такую громадную книгу, которая называется Линия времени. Автор Петер Гюс. Джейн Лиса и я. Авторы Изабель Арсена и Фанни Брид. Одна является художницей, вторая – писательницей. Эта книга названа лучшей детской иллюстрированной книгой по версии New York Times. И хочется сказать отдельное спасибо издательству Vivat за то, что выпустили эту книгу, и теперь она доступна и нам. Также они оставили оригинальную обложку, которая, несомненно, радует нас. В этой книге речь идет о девочке, которая является изгоем в школе. Никто не любит ее, никто не хочет с ней общаться. Она очень переживает по этому поводу. Она считает себя довольно упитанной, и этим отличается она от остальных. Считает, что именно из-за этого ее не любят окружающие, ее не любят девочки. И единственная одушина ее это книга Шарлотты Бронта под названием Джейн Эйр. Собственно, мы можем заметить в книге, что жизнь Джейн иллюстрирована в серых, в черно-белых тонах, а ее чтение книги Джейн Эйр и то, как она себя представляет в этой книге, изображено в ярких цветах, в ярких красках этот мир для нее является особенным, и она с удовольствием уходит в другой мир. Эта книга будет интересна не только детям, но и взрослым. Она поднимает очень много тем: дружбы, отношений в семье, отношений в школе, и несомненно будет полезна как детям, так и подросткам, так и взрослым. И, конечно же, в этой книге, помимо девочки Эллен и ее кумира Джен Эйр, не обошлось без лисицы, которую мы можем частенько видеть на страницах этой книги. Эта книга никого не оставит равнодушным, так как в ней есть место и доброте, дружбе, красоте, надеждам на лучшее. Далее переходим с вами к визуальной истории мира. Это книга Петера Гюса «Линия времени». Гюз является иллюстратором. И это неимоверно огромная, оригинально иллюстрированная книга, которая поможет вам проследить весь ход истории. Она должна провести вас по всем временным лентам и позволит рассмотреть вблизи каждый значимый ее отрезок. Книга нам рассказывает историю и показывает историю от большого взрыва и до наших дней. Благодаря прекрасным иллюстрациям Петера Гюса мы сможем легко изучить историю. Это не является учебник или же энциклопедия. Это интересная книга для тех, кто любит прекрасные иллюстрации и при этом хочет познать мир, хочет изучить лучшую историю. Как видите, здесь идет речь от возникновения динозавров, и плавно мы переходим к дальнейшему развитию истории. Короткий рассказ о той или иной эре и также множество различных фактов и важных событий, которые происходили в это время. Благодаря иллюстрациям мы еще можем увидеть, каким образом это все было и как все на самом деле выглядело. Иллюстрации действительно порой очень смешные, милые и позволяющие лучше нам представить историю. Эта книга будет интересна как детям, так и взрослым. Уверена, что для каждого она откроет много нового, того, что не знал, не знали мы раньше. Зарождение жизни на Земле. Динозавры. Древний Египет. Греция. Кельты. Гуны. Викинги. Средневековье. Возрождение. И таким образом мы плавно переходим до наших дней. Книга будет, несомненно, познавательной как для маленького ребенка, для школьника, для подростка, так и для взрослого. Однозначно я всем рекомендую книгу Петера Гюса «Визуальная история мира. Линия времени», которая расскажет нам о различных интересных фактах, о больших войнах, о художниках, о философах, о различных династиях, мировых войнах и еще много о чем. Хронология человечества для больших и маленьких в этих потрясающих рисунках художника Петера Гюса. Надеюсь, что я вас заинтересовала своим обзором. Эти книги абсолютно разные, и сравнивать ни в коем случае я их не буду. Каждая найдет своего читателя. Если же вы любите историю и прекрасные иллюстрации, то вам обязательно придется по душе линия времени. Ну и для тех, кто любит графические романы, то обязательно присмотритесь к известному роману Джейн Лиса и я. Ну и в этом видео это все. Спасибо, что посмотрели. Если вы какую-то из этих книг уже читали или же купили, она у вас уже есть, обязательно пишите. И скоро увидимся. Всем пока.